прошлой серии «Бедной Насти». Глашка непутевая родила тебя, а на другой день увез папаша твой проходимец. И до сих пор ни слуху, ни духу. И не знаю, живы ли. Пистолеты не были заряжены, пока до них не добрался Корф. Князь Андрей Долгорукий убит? Так точно. Его убийца Владимир Корф находится в тюрьме. А зачем мне вас в живых оставлять? Никому и в голову не придет наказать меня за убийство сбежавшего заключенного. Анна Платонова? Невероятно. Бывшая крепостная среди августейших особ. Тань, смотри, что я нашла. Настя, где же вы отыскали? В старом сундуке с нашими детскими игрушками. Как новая, правда? Да. Я помню, как вы плакали, когда потеряли ее. Надо же, нашлась. Я думала, Лиза утащила ее из вредности. Оказывается, я спрятала ее в сундук, а потом забыла. Бедная Настя. Столько лет провалялась в сундуке. Ну что вы, вид у нее вполне бодрый, и я думаю, что она готова к новым приключениям. Да, конечно. Но с кем-то другим. На, держи. Отдашь ее своему ребенку. Да что вы, Софья Петровна? Куда же моей детке такая кукла? Она ведь для дворянских барышень. А я-то кто? Я бывшая крепостная. Да возьми, Тань. Ты забыла? Ведь отец твоего ребенка князь. Владимир! Я пришла поговорить с Сычихой об Андрее. Какая-то сила неодолимо влечет нас друг к другу. Корф сбежал. Судя по всему, ему помогла в этом наша старая знакомая. Как Сычиха помогла Владимиру убежать из тюрьмы? Зачем он это сделал, Господи? Теперь в его невиновности будут сомневаться даже друзья. Но вы-то не сомневались, что он убийца? Но теперь у меня есть причины в этом сомневаться. Вы сказали, что учительница моей дочери крепостная? Бывшая крепостная барона Корфа, Ваше Величество. Вы ошибаетесь, господин Забалуев. Анна воспитанница барона Корфа, она из хорошей семьи. Не правда ли, Машер? Не хотелось. Я думаю, у Анны нет причин оправдываться. Я не знаю, кто пригласил господина Забалуева во дворец, но уверен, он не должен находиться на нашем семейном торжестве. Ваше Величество, пожалуйста, прикажите его увезти. Нет. Мне бы хотелось разобраться в этой истории. Опустите. Опустите пистолет. Ну, помните, вы же говорили, что никогда не сможете выстрелить в человека. Тогда к чему этот балаган? Ну, я все же попробую, Владимир Иванович.
Лучше бы вы не пробовали, Карл Модестович. Владимир, кажется, я не вовремя. Еще как вовремя. Вы даже представить себе не можете, как я счастлив вас видеть. Берегитесь! Мне не жаль, что огонь, закипевший в крови, мое сердце сжигал и томил. Но мне жаль, что когда-то я жил без любви. Но мне жаль, что я мало любил. Все-таки тебя люблю, душа моя, при имени твоем трепещет, печаль по-прежнему сжимает грудь мою. Я за тебя, Создателя, молю. Я за тебя, Создателя, молю. Татьяна, ты не знаешь, где Карл Модестович? Нет, барыня. Ну, конечно. Зачем тебе теперь делами заниматься? Ты же беременна от самого князя Петра Михайловича. Маменька, вы все не так поняли. Я все прекрасно поняла. Петр Михайлович ни одной юбки, ни одной дворовой девки не пропустит. Убирайся. И чтобы я тебя не видела, чтобы духу твоего не было. Простите меня, Марья Алексеевна, но этот ребенок не от его светлости. А ребенок, его отец, ваш сын, Андрей Петрович. А тебе, значит, он говорил. Перед смертью говорил. Позаботьтесь о Татьяне, о ребенке. А я не придала значения словам. Значит, у меня будет внук. Андрюшенька. Вот это моя мама Анастасия. Твоя бабушка. Полина, что с тобой? Что случилось? Тебе что, плохо? Что? Дурно. Воды. Дмитрий! Сейчас, девочка, сейчас присядь. Дмитрий! Дмитрий! Анастасия. Теперь я знаю, кто ты.
Я сам принес тебе воды. Тебе лучше? Никак не могу привыкнуть к тому, что у меня есть батюшка и матушка, а теперь еще и бабушка. Ах, как жаль, Анастасия Павловна, что вы не увидели свою внучку. Расскажите мне о ней. Ну, в 2 словах не расскажешь. Она умерла очень молодой. Это была трагическая смерть. Я сам едва знал ее. Мне очень важно, чтобы ты поскорее стала Анастасией Долгорукой. Ну, достойна ли я такого благородного имени? Достойно. Ты настоящая Долгорукая. Я удочерю тебя сразу после похорон сына. Ты официально станешь княжной и будешь иметь те же права, что и мои дочери. Не понимаю, почему ты так черст к собственным детям? Эта змея застит тебе белый свет, и ты забыл о Соне, Лизе, как будто их больше нет, как нет Андрея. Что заставило вас изменить свое отношение к Владимиру? Отец сказал, что никогда не держал оружие вместе с пулями. Он считает, что Владимир сам зарядил один из пистолетов. Если бы Владимир пришел, чтобы действительно убить Андрея, он наверняка бы принес пистолет с собой. Не мог же он принести пулю в кармане в надежде найти пистолет у нас дома. Я же говорил вам, что это очень странно. Почему один из пистолетов, найденных на месте преступления, был заряжен? Я понимаю, если бы оба, хотя и это не по правилам, но один. Я пытался вам объяснить, что его зарядил кто-то другой. Вы-то полагали, что это дело рук папеньки? Полагал. Но если это не он, то кто же? Маменька. Она всегда была против этой дуэли, но в последнее время стала очень настойчиво сводить Владимира и отца в одной комнате. Понимаю. 2 разъяренных мужчин, заряженный пистолет. В любом случае, кто-то должен был погибнуть. В любом случае, маменька была бы довольна. В комнате оказался Андрей, значит... Значит, она убила собственного сына. Ваше Величество, я действительно бывшая крепостная. Пойдемте, дети. Вы знали об этом, Ваше Высочество? Вы знали. И допустили, что эта женщина живет во дворце и занимается с моими детьми. Его Высочество не догадывался о моем происхождении. Я солгала ему. Я всем солгала. Простите меня. Если позволите, я пойду собирать вещи. Нет уж, постойте. Да, я прекрасно знал о происхождении Анны. Как вы могли вести в дом женщину без рода и племени? Анна умная, благородная девушка. Не чета многим, кто носит мундиры и кичится своим происхождением. Вы солгали. Но, папа, людей нужно оценивать по достоинству, а не по наличию именитых предков. Из-за бывшей дворовой ваша репутация под угрозой.
Как вы могли? Анна мой друг. Надо быть более разборчивым в выборе друзей. Она осмелилась лгать. Мне, императрице, детям. Это я просил ее скрыть свое происхождение. Ах, вот как, ваше высочество. Какой следующий шаг ждать от вас? Покровительство мятежникам? Да дались вам эти мятежники, отец! Довольно! Она не смеет находиться во дворце. Немедленно покиньте дворец. Почему вы не в тюрьме? Наташа, мне нужно идти. Анна в беде. А что с ней? Забалуев и Меркендров против нее что-то замышляют. Нет времени объяснять. Мой брат уже однажды навлек на себя гнев императора, защищая вас. И теперь он снова в опасности. Наташа, сейчас Анна в опасности. Но все подумают, что он помог вам сбежать. Это не так. Позвольте, мне нужно идти. Господин Корф, немедленно откройте дверь. Мне надоело с тобой спорить, Маша. Крутила моего мужа. Веревки из него вьешь. И все из-за одной строчки в завещании. Маша, прекрати. Полина моя дочь. Заставляешь его забыть о законных детях. Так решил Петр Михайлович. Видно, он совсем с ума сошел. До сих пор я лишь грозился, что оставлю Полине большую долю. Но вы, Марья Алексеевна, так глухи к моим словам, что я обязательно теперь сделаю это. Нет. Нет, Петя. Ты не сделаешь этого. В пятницу я удочерю Полину и перепишу завещание. Простите, мне так тяжело слышать ваши споры. Чуткая девочка. Петя. Не то, что Лиза. Петя, опомнись. Ну, опомнись. Лизонька нашла тебя. Ну, что ты ее не любишь больше, что Ты же знаешь прекрасно, я всегда любил и буду любить Лизу. Ну, а теперь, ну, что изменилось? Появилась эта Анастасия. После смерти Андрюши ты совсем с ума сошел. Обижаешь наших девочек. Нет, именно смерть Андрея. Именно смерть Андрея научила меня еще больше ценить наших детей. Ты не можешь настроить меня против Полины. Она ведь тоже мой ребенок. Нет, Петя, нет! Твои слова только убеждают меня сделать это. Хочешь все отдать этой девке? А ведь тебе есть. Будет о ком позаботиться. Скоро ты можешь отдать всю свою нежность. Я знаю, какой ты. Всю свою заботу, тепло этому ребенку. Какому ребенку? У нас будет внук, Петя, ребенок Андрея. И если уж ты так любишь детей, прижитых от крепостных, почему бы тебе не позаботиться об этом ребенке? Маш, я же не... По крайней мере, он-то уж точно будет из Долгоруких. Не то, что эта мошенница. Ваше Величество, могу ли я попрощаться с княжной Александрой?
Вы еще здесь? Куда вы, ваше высочество? Я должен проводить Анну. Анна. То, что произошло, ужасно, просто отвратительно. Ну что вы, возможность оказаться при дворе – это большая честь и выпадает не каждому. Ну как? Куда же вы теперь? Надо же подумать, как вас устроить, где? Ой, да не беспокойтесь, ваше высочество. Я думаю, что могу жить в доме Владимира Ивановича. Ну да, конечно, барон будет рад принять вас. Но что вы теперь будете делать? Пойду на прослушивание к князю Оболенскому. Как вы думаете, у него найдется какая-нибудь роль для меня? Ну да, разумеется. Да. Ваше высочество, спасибо вам за все, что вы для меня сделали. Мы ведь друзья, и, надеюсь, останемся ими. Мне нужно идти. Прощайте. Нет, постойте. Мне что-то очень хочется сказать вам на прощание. У меня из головы все вылетело. Прощайте. Ну, вы редкий кретин, господин Забалоев. Как так? Вот так. Вы получили вторую записку? Мою вторую записку вы получили? Я же запретил вам появляться во дворце. Мы с Александром Николаевичем заключили мир. Я выполнял свой долг. Какой долг? Вы проявили излишнюю прыть. Прежде чем показываться на глаза императору, нужно было со мной поговорить. Казалось, дело срочное. Как же по вас тоскует тюрьма, Андрей Платонович. У меня могут оказаться весьма достойные соседи по камере. То есть? Я ведь сохранил вашу первую записку, где вы просите срочно явиться во дворец и узнать в Анне бывшую крепостную. Нет. Этого не может быть. Еще как может. Маменька на многое способна. Это она подложила заряженный пистолет. Может быть, стоит сообщить о своих предположениях исправнику? Нет, я сперва сама с ней поговорю. Лиза, нам надо быть очень осторожными. Это всего лишь предположение, никаких улик. Но нельзя допустить, чтобы осудили невиновного. Не стоит недооценивать Марию Алексеевну. Один раз она уже избежала наказания. Да. Моя маменька притворилась безумной, чтобы избежать тюрьмы. А Владимир, он отказался преследовать ее, даже после того, как выяснилось, что ее разум чудодейственным образом прояснился. Вот так вот она отплатила ему за это. Лиза, Владимир сбежал и сможет позаботиться о себе. Нет. Ему сейчас грозят еще большие опасности. Все из-за маменьки. Я прошу тебя, найди Владимира и помоги ему. Пожалуйста. Будь осторожна. Обещаю. Но с Богом. Нужно помочь барону. Миша, пожалуйста, будь осторожен. Вот так, Петя. Так я и узнала, что Татьяна носит ребенка Андрея. Ты права.
Нам надо позаботиться о нашем внуке. Господи, ну, слава Богу. А то я думала, что уж ты из-за этой Полины весь разум потерял. Пожалуйста, ну не оскорбляй мою дочь. Петя, ну какая она тебе дочь? Ну, доказательство, ну хоть одно. Одеяльце. Одеяльце с монограммой А. Тряпка. И из-за этой тряпки ты хочешь... Ты забыл собственных дочерей. Никого я не забыл. И не собираюсь забывать. Ну ты же хочешь озолотить ее за счет собственных дочерей. Маша, моих средств хватит обеспечить всех. Ну почему? Ну почему ты все время считаешь деньги? Перестань, Петя. Что мне считать свои деньги? Ты пойми, я хочу обеспечить свою дочь. Девочка перенесла в своей жизни столько страданий. Я тебя прошу. Я тебя просто умоляю. Не делай этого. Сразу после похорон. Пусть пройдет время. А вдруг со мной что-нибудь случится? Машенька, от тебя все можно ожидать. Ну, как ты смеешь, Петя? Ну, ты непредсказуема, Маша. Ты прав. Я в таком отчаянии, Петя. Я готова решиться сейчас. Лишь бы моим детям не приходилось отвечать за мои грехи. Прости. Софья Петровна, Господи, я самая счастливая на свете. Княгиня признала моего ребенка. Конечно, а как же может быть иначе? Боже, самая счастливая. Да что я все о себе, да о себе. Я вот заметила, что вы какая-то хмурая. Ничего страшного, я просто скучаю об Андрее. Может быть, это не мое дело, но когда пришла княгиня и упомянула имя управляющего, вы как-то побледнели. Тебе показалось? Да ничего мне не показалось. Мы с вами с самого детства дружим, и я все о вас знаю. Скажите мне, Софья Петровна, скажите, чем Карл Модестович вас обидел? Он шантажирует меня. Господи. Да вы ведь кроткая, как голубка. Что вы такого могли сделать, чтобы люди вам это в укор поставили? Успокойтесь. Вы все думаете, что безумство может совершать только Лиза, да? А Соня настолько послушна, что и не вздохнет без маменькиного разрешения. Я тоже хочу любить. Ну что, Андрей Платонович скоро вернется? Не скоро-с. Его превосходительство в отъездах-с. Вот дурак. Мне барин нужен и немедленно. Как только вернется, скажи ему, мол, деньги из рук уплывают, пока он там прохлаждается. В точности передам. Подайте копеечку, барыня. Вот еще. Я к барину твоему приехала, а не к тебе, харя немытая. Скажи еще спасибо, что я, княжна, с тобой, с лакеем, запросто разговариваю. Княжна, какого рожна.
Представляешь, Лиза, отец решил отписать имение Полине. Это касается только батюшки и его дочери. Ну как же? Поставить прижитую в грехе девку выше своих законных дочерей? Он словно забыл, что Андрюшенька умер. Не смейте говорить об Андрее. Лиза, откуда такой тон? Я знаю, кто повинен в его смерти. Господин исправник, вы как раз вовремя. Барон Корф бежал из тюрьмы. Я подумал, что для начала он все-таки придет к себе домой. Значит, он все-таки побывал здесь. Я зашла сюда и увидела господина управляющего у сейфа. И мне ничего не оставалось делать, как ударить его вазой по голове. Жаль, наверное, было портить вазу из-за такого. Господин исправник, извольте вынести вон этого вора. Неужели вы не видите? Моей сестре дурно. Да ну. О, же свимолят. В правом ящике секретаря есть нюхательные соли. Вынужден арестовать вас, Карл Модестович. В этот раз за что? За попытку выкрасть деньги из сейфа, Карл Модестович. Князь, что за бред вы несете? Барон Корф может подтвердить мою невиновность. А где он? Вы опять расстроены, Петр Михайлович? Позвольте мне уехать. Из-за меня в вашей семье одни неурядицы. Нет, нет, ты не покинешь меня. Ты единственная, кто приносит мне радость. И я ценю это. Я уже тебе говорил, сразу после удочерения я изменяю завещание в твою пользу. Мне не нужны ваши деньги. Ваша любовь – вот лучшая награда. Ты не должна жить хуже законных дочерей. Ну что вы, они такие красавицы, так воспитаны. Они найдут себе блестящие партии. Их мужья, наверное, будут знатными и очень богатыми. Ну а разве я могу стать рядом с ними? Ну кто же на меня внимание обратит? Я дам тебе хорошее признание. Ты выйдешь замуж за благородного человека. Вы действительно хотите выдать меня за дворянина? Ну, чтобы приличный человек закрыл глаза на мое происхождение, нужны очень большие средства. Поверь мне, я устрою твою судьбу. Ты будешь жить, как княжна. Неужели вы собираетесь обделить Соню и Лизу? Нет, я не могу допустить, чтобы все деньги достались мне. У нас с тобой большая радость. Татьяна беременна от Андрея. У меня скоро будет внук или внучка. И вот этому ребенку я собираюсь оставить большую часть наследства.
Ваше Высочество, я не знал. У меня не было приказа, что прошлое Анны не следует разглашать. Но я только во благо российского престола родил. Все ради российского престола. Пойдите вон, господин Забалоев. Уверяю вас, Ваше Высочество, я не имел никакого отношения к появлению этого господина. И записку Забалоеву тоже не вы написали. Какую записку? Я ведь следом послал вторую записку и просил его не приезжать. Вот как? И что же? Он вас ослушался? Нет, что вы. Просто мой посыльный не смог его догнать. У вас или дурные слуги, или плохие лошади, так? Да, пожалуй. Виноват, Ваше Высочество. Кстати, а откуда вы узнали о записке? А я о ней не знал. Но подозревал, что Забалоева пригласили именно вы. Александр Николаевич, я даю вам честное слово, что после нашей с вами беседы я пытался его остановить. Но записку все же написали. Очевидно только одно. Приглашая Забалоева во дворец, вы хотели навредить Анне и мне. Ваше Высочество, крепостная, пусть даже бывшая, не имеет права по закону воспитывать царских детей. Поэтому я действовал в интересах государства. Вы действовали в своих интересах, Александр Христофорович. Вот такого упрека я не заслужил, Ваше Высочество. Но вы не учли только одного. Начальники тайной полиции могут меняться хоть каждый день. А наследник один. Андрюшеньку убил Корф, это всем известно. А что, если он убил его случайно? Владимир опытный офицер. Он не мог допустить случайного выстрела. Так же, как он не мог допустить, что пистолеты заряжены? Ну, конечно, он сам их и зарядил. Он пришел сюда с целью убить Андрея. Тогда бы он принес свой пистолет. А то, получается, он наперед знал, что в кабинете отца есть оружие, и даже пули с собой принес. Вы не находите это неправдоподобным? Это князь Репнин забивает тебе голову подобными бреднями. Не верь ему, Лизонька. Он готов выдумать все, что угодно, лишь бы выгородить друга. Я доверяю Михаилу. А он уверен, что все произошло именно так, как рассказывал Владимир. Неужели? Кто-то зарядил пистолет еще до того, как Владимир пришел в дом. Кажется, я понимаю, куда ты клонишь. Значит, я права? Ты думаешь, что отец подложил заряженный пистолет? У него был какой-то неведомый нам план. Этот план распался, и из пистолета убили сына. Маменька, это неслыханно. Да. Бедная моя девочка. Сколько нам пришлось вынести. Ну, пожалуйста, ты не говори никому ничего пока про это до похорон. Хотя бы до похорон. А дальше мы решим, что делать. Маменька, маменька, вы что, действительно собираетесь винить во всем отца? Лизонька, детонька моя, а кого же еще винить?
Вряд ли, Карл Модестович, ваш бывший хозяин будет вас защищать. Тем более после того, как вы попытались выкрасть деньги из сейфа. Вот еще. Мне эти деньги предлагал сам барон за молчание. Он был в этой комнате? Только что. Я попытался его арестовать. Завязалась драка. И он ударил меня чем-то тяжелым по голове. Вероятно, вазой. Очевидно. Старинная ваза редкой работы. И я ненадолго потерял сознание. Ваши версии расходятся. Я говорю только то, что видела. Лгать представителю власти. Княжна, вы рискуете? Тихо. Вы уверяли меня в своей невиновности. Однако при первой же возможности сбежали из тюрьмы. Там дурно кормят. Оставьте свое притворство. Ваша вина очевидна. Пройдемте. Натали, мне нужна ваша помощь. Только не по голове!